Всем шалом, нашим друзьям, подписчикам, прежде всего, конечно же, нашей команде, воинам, ходатаям. Слава Господу за каждого активного, кто, как сказать, решил двигаться за Богом, делать Его работу и именно делать Его работу. Но вот слово, которое я сегодня хочу выдать, поделиться этим словом, оно, как сказать, имеет как я это чувствую, более широкое, как сказать, применение, чем только лишь для команды, активной команды, которая сейчас вот у нас сформировалась. Это слово, как я понимаю, идет за границы служения, верю в тело Христово. Не так давно Господь меня повел обратно в царство, там первая книга царств, вторая книга царств. Очень внимательно как-то вот так вот я туда стала, погружаться, смотреть, читать, проникаться всеми этими событиями, которые там описаны, где-то сопоставлять, может быть, с тем опытом, который, скажем так, был в моей жизни, который я сейчас вот, может быть, прохожу или наблюдаю со стороны, опыт других людей. И, в принципе, речь про одно и то же, что там, что здесь, в реальности, в современности. Сейчас попробую я эту ситуацию раскрыть, объяснить. Вот ситуация, отношения, как сказать, двух людей, Давид и Саул. Мы знаем, кто такой Саул, царь, первый царь народа, еврейского народа, израильского народа, которого Бог поставил им по их просьбе. Пришел пророк Самуил, он его помазал, то есть действительно Бог его избрал, выбрал. Бог указал ему, Самуилу, на Саула, и Самуил помазал его на царство, то есть неотъемлемая эта часть ему принадлежала. То есть он был помазанником Господа. Вот такой статус. То есть, конечно же, этот статус, он несет какую-то определенную, нес, скажем так, определенную ответственность и власть, и влияние, и так далее. То есть мы все это понимаем. То есть царь — это не просто так. И вот наступают какие-то события в его жизни, когда уже приближается в его жизнь Давид, у которого тоже определенные отношения с Богом. И вот здесь начинается уже вот эта вот, как сказать, драма. Я так это вижу. Драма Саула, личная драма, может быть, его отношения, его реакции на то, что сказали люди о Давиде. То есть он просто услышал какую-то информацию, а точнее он услышал, когда говорили уже о победах Давида, когда говорили о том, что Давид победил десятки тысяч, а Саул победил тысячи. И вот эта ситуация, вот это вот сравнение, вот эта вот молва человеческая, она зацепила сердце Саула. Я сейчас не буду раскрывать эту ветвь, это направление, почему это произошло, почему его зацепила эта фраза и так далее. Я думаю, что если вам это хочется понять, то вы спрашиваете об этом Духа Святого, пусть Господь показывает, почему так произошло. То есть что поднялось? Поднялась ревность, поднялось состояние конкуренции, поднялось состояние вот этого внутреннего, как сказать, бунта, ярости какой-то. То есть как так? Почему не я? Почему Давид? Я царь, он не царь и так далее. Это я так образно, может быть, фантазирую, сейчас сижу, да? Но я думаю, Дух Святой это откроет вам тоже. Вот, и дальше наступает момент, вот который меня просто, сказать, по-хорошему поразил, да, может быть, слово не совсем приемлемое, да, вот поразил, слава Богу, я жива, не поражена. Я имею в виду, меня это очень сильно, как сказать, коснулось. Ну, Боже мой, что происходит? Ведь так же происходит в нашей реальной жизни. И вот Господь мне говорит, видишь? Я говорю, вижу, Господи. Он говорит, поделись об этом
моменте и о всей ситуации. То есть, по сути, смотрите, дальше что происходит. Уже Саул, как бы он уже теряет вот эту вот свою, как сказать, направленность вести войны Божьи, управлять государством нормально. Он просто начинает уже дальше гоняться за Давидом. И вот там разные эти истории. Мы видим, что филистимляне нападают, что, как сказать, Израиль терпит из-за этого поражения. Почему? Потому что Саул отвлекается и гоняется за Давидом. Просто потому, что он услышал какие-то слухи. Слухи. И вот вы понимаете, именно вот это вот мелкое, как сказать, составляющая, да, как это назвать, явление, слух. То есть кто-то кому-то чего-то там шу-шу-шу на ушко сказал, там дальше пошло-поехало, передали шу-шу-шу. И вот это вот шу-шу-шу, оно вкрадывается в сердце и творит там такие процессы, которые лишают, впоследствии мы видим, царства, лишают Божьего благоволения, лишают, я не знаю, помазания лишают или нет. Как бы Давид всегда говорил о нем, о Сауле, что он помазанник, он говорил, не подниму руки своей. Но Бог конкретно ему сказал Саулу через Самуила определенные вещи, что ныне отнимается от тебя царство. Почему? Потому что вот через эту маленькую как бы составляющую, вот эту вот негодную, мерзкую часть, слух, он лишился всего, по сути, в своей жизни. То есть судьба от Господа для него была такой. Но он выбрал для себя другую судьбу. И вот мы видим на протяжении вот этих всех историй, да, до смерти Саула, как сказать, как эти слухи мешали вести уже войны Давиду. Как он был вынужден бежать в пустыню, как он был вынужден там претерпевать определенные сложные свои собственные переживания внутри своего сердца. Я думаю, что это влияло, конечно же, на его семью, там, на его окружение, на его родителей, там написано, и братья его к нему присоединились. То есть и у него-то, мы видим, мотивы были чистые. То есть он просто хотел вести войны Божьи. Он просто хотел делать то дело, которое Бог действительно ему поручал. И в это время за ним гонится человек. Он его настигает, потому что ему снова там написано «донесли». Только Давид там куда-то перемещается. Написано «донесли». И вот донесли. Опять что-то там шу-шу сказали. И вот я сейчас, может быть, даже, может быть, говорю это слово для вот этих вот людей. Неутомимые вы наши. Я просто призываю вас, вы, пожалуйста, занимайтесь уже, наверное, делами другими. Потому что, знаете, у Господа, у Него как-то вот все слагается в какую-то историю и копится в Его сердце. И, знаете, Он на самом деле испытывает определенные чувства и отношения к этому явлению и к такой категории людей. Да, Он любовь. Мы говорим, Бог принимает меня таким, какой я есть. Да, Он принимает тебя таким, какой ты есть сейчас. Тем, который распространяет вот эти вот сплетни, слухи. Но Он никогда не оставит тебя таким, какой ты есть на данном моменте времени. То есть Бог все равно будет тебя настигать и останавливать. Но вот эти вот как бы, как сказать, этапы, скажем так, достижения тебя Богом, они будут как бы усиливаться, утрироваться, можно так сказать. То есть от случая к случаю ситуации будут в твоей жизни происходить сильнее, серьезнее, еще как-то, может быть, такое слово, не знаю, угнетательней для тебя самого, потому что вот это вот посев вот этих вот слухов и кормежка вот этой всей дрянью, этими сплетнями, она все равно тебя рано или поздно погубит. И вот когда я прочитывала эти истории, да, я много чего поняла того, что происходило, может быть, там в моей жизни, буду откровенна. Я видела это все. Господи, спасибо тебе за твои чудесные откровения. Спасибо тебе, что все-таки ты даешь людям, чтущим тебя, именно состояние и, как это сказать-то, вот это вот наличие высокого духа внутри тебя и меня. Я верю, что таких людей больше. Я верю, что такие люди у Господа есть, и их не как молился там, или что один я у тебя, Господи, остался. Нет, таких больше. Слава Богу за множество таких людей.
И пусть Господь каждого из вас укрепляет вот в этой цели, движении, в ведении духовной войны, в частности, ходатайстве, там, пророчестве, в том служении, в котором действительно вы двигаетесь. И вот я просто вот к такой категории людей обращаюсь. Дорогие, не обращайте внимания на эти слухи. Они все равно рано или поздно закончатся. То есть Бог по какой-то причине, ну, я думаю, по причине своей, конечно же, милости, любви, и таковых сохраняет на день суда своего. А вы, дорогие, двигайтесь, вы молодцы, вы благословенные, вы чудесные, вы просто избранные Богом, поцелованные Богом в лоб, если так можно сказать. Двигайтесь, делайте Божье дело. Вот. Категория людей, вот эти вот, скажем так, слухачи. Я думаю, что по определенным причинам, открою момент, есть какие-то наши молитвы, в том числе внутри служения стражей, командами ближними. И Бог в последнее время очень дает такое конкретное, жесткое слово относительно его вот этих вот чувствований, его отношения. И в частности, он не так давно проговаривал, что заигрался народ мой. Вот это вот про то и речь. То есть по разным вот этим параметрам, каждый взвешивает себя сам, заигрался. Вот именно в игру в церковь, в игру вот эти вот интрижки, вот эти вот подковерные какие-то вот эти передвижения. Народ заигрался, Бог говорит. Он говорит, я не этого хочу. Я не этого хочу. Я не для этого создавал, рождал вас. Я не для этого шел на крест. Я не для этого погибал за вас и забирал всю эту дрянь на Голгофский крест. Чтобы вас искупить и чтобы вас преобразить в мой светлый образ, Господь говорит. Я для этого погибал. И вот эта вот деятельность, Бог говорит, мне не нужна, она мне противна. Я хочу, чтобы мои дети делали мое дело. Еще раз возвращаемся вот к тому слову, которое Бог тоже выпускал не так давно по поводу делателей на его жатве. Ему нужны делатели на его жатве. Так вот эта вот жатва под названием сплетни, слухи, вот эти вот перетерки, такие, знаете, передергивания, вообще, как сказать, переворачивание информации, все вот это вот шу-шу-шу, это не его жатва точно, и вы за это не получите награду никогда. И более того, вы мешаете вести людям Божьи войны. Это тоже часть вашей ответственности. Но я сейчас не говорю о том, что там прав Саул, не прав, прав Давид, не прав. Вообще речь не об этом. Там свои процессы, и мы видим, как это все закончилось, куда это дальше вылилось, что произошло. И это напрямую к нам имеет отношение. Напрямую. Потому что это и есть духовный мир и его законы. И вот просто я сейчас прошу каждого из нас, кто будет слушать это видео, обратиться к Богу и произвести вот эту вот инвентаризацию своего собственного, как сказать, поведения, своего, как это сказать, образа жизни, вот этих вот мотивчиков под названием «А давай помолимся», «А что случилось?», «А вот там то-то, то-то», и вот и пошло-поехало 5-я, 10-я, 15-я ситуация, я имею в виду по человеку, и вот все то да потому мы эти слухи ведем. Не мешайте вести войны Божьи, займитесь делом, сами займитесь делом. И вот как сказать, в конце, напоследок этого видео просто хочу сказать такой примерчик, да. Может быть, вы смотрели такой фильм, да, ну, такой довольно-таки известный современный фильм «Легенда номер 17» про известного хоккеиста Харламова. И вот, когда он уже достигал определенных, как сказать, результатов, да, в своей карьере хоккейной, там, и у него были непростые взаимоотношения с его тренером, который из него формировал действительно то, что он в нем видел. И слава Богу за таких тренеров, слава Богу за таких спортсменов, которые, вот как сказать, то есть, короче, не было без Харламова Тарасова, и не было бы Тарасова без Харламова. Вот, и вот там очень хорошо показан такой вот этот персонаж, я не помню его фамилию, я помню, что он был каким-то чиновником, его играет Меньшов. И вот, знаете, вот этот вот чиновник, он делал все возможное вот этими своими слухами, распространением их, все возможное, чтобы остановить карьеру как тренерскую, так и спортивную вот этого игрока. И все это, конечно, было в реальности, насколько я понимаю.
Вот, и в итоге судьба вот этого тренера Тарасова, она была решена, то есть его сняли с позиции главного тренера ЦСКА. Именно по причине того, что вот этот вот дяденька неутомимый, он добился таки своего. Вот. Но как бы этот человек, Тарасов, он там набрал хоккейную команду, молодых маленьких ребяток, он сформировал, дальше продолжал. То есть вот этот потенциал тренерский, он все равно продолжался в нем работать, продолжал в нем работать и действовать. И вот когда уже наша команда летела на Каскатигуру с командой Канады, вот этот вот дяденька, который занимался вот этими передачей слухов, интригами, как бы он пришел в самолете, подошел к этому Харламову и как бы предложил ему взаимоотношения. А для него была такая драма серьезная до этого. Он, Харламов, попал в аварию, там, ну, там были определенные события. Может, кому интересно этот фильм, посмотрите, вы все поймете. То есть была автомобильная авария, где он практически, как сказать, почти лишился сустава коленного. И буквально вот его врачи спасли, и как бы его карьера спортивная, она вообще стояла на волоске, то есть даже не предполагали, что он в принципе будет ходить. Но вот как бы случилось такое определенное чудо, он стал дальше играть. И вот они летят на этот матч, как сказать, ключевой матч для России, ну, как сказать, в то время еще была это советская сборная. Ну, то есть мы понимаем, кто такие были канадцы, кто такие были команда СССР, ну, кто помнит этот хоккей, да, я вот помню почему-то. И знаете, и вот этот человек, этот чиновник, да, подходит к этому Харламову, говорит, знаешь, давай дружить. Мы как бы вот, ну, все-таки давай вот забудем там все это, будем дружить все-таки. Ну, как бы это такой подходик такой, как сказать, ну, такой же, в принципе, только уже по отношению к нему, потому что этот человек достиг какого-то определенного положения. И вот этот парень, этот хоккеист Харламов, он ему так отвечает классно, меня это очень сильно тоже задело, как бы, оно, в принципе, определяет суть этого человека. Он говорит, знаете, смотрю, говорит, я на вас. И, говорит, удивляюсь, говорит, может быть, даже завидую вашей неутомимости. И вы знаете, я порой смотрю вот на таких людей, которые занимаются вот этой деятельностью под названием распространения слухов с такой неутомимостью. И вот если бы эту энергию, да, в нужное русло, мне кажется, мы столько бы уже дел Божьих переделали на этой земле, и мир был бы лучше. Вот, вот на этом я сейчас заканчиваю. Оставляю каждого из нас с размышлениями на тему, а являюсь ли я распространителем вот этих вот слухов, как написано в книге «Первое царство», ну, там частично и во второй книге тоже. Вот, поэтому всем Божьих благословений и мира, мудрости, процветания. И всем нам, дай Бог, при нашем желании, не без нашего, как говорится, отсутствия, преображаться в образ нашего Господа Иисуса Христа. Все, всем шалом.